Привет, мой друг, я тебе рад. Смотри вокруг, столько ждет чудес. О них узнать настала пора, и руку я протяну тебе. Я очень рад, мой добрый друг. Привет, привет, снова говорю. Доброе утро! И нас никто не разлучит. Пройдем мы вместе целый мир. Мой важный гость, почаще приходи. Так много приключений. Котик и панда. Радужный сад. Привет. Котик, давай создадим наш собственный сад. Согласен, я обожаю сады. Устроим соревнование, чье растение вырастет быстрее и лучше. Идет. Ростки бамбука, не подведите, растите. Котик, я уж было подумал, что это мой росток заговорил. Прости, я хотел устроить тебе сюрприз. В твоем саду растет дайкон? Ага. Вот здорово. Хочу пригласить тебя на вечеринку в честь дайкона. Здорово, а где вечеринка? Она в моем саду, идем, посмотришь. Ого, как много цветов! Кротик, это поразительно! Ого, ну же, мы ждем тебя! Прошу прощения. Можем начинать есть! Хо-хо, тебе не нравится дайкон? Хо-хо предпочитает бамбук. Ну, а я... Кто сказал? Я люблю дайкон. Почему у тебя нет аппетита? У тебя отличный сад. Не только из-за дайкона, но и из-за прекрасных цветов. Я могу срезать их и подарить тебе. Нет-нет-нет. Мне нравится смотреть на них в твоем саду. Я хочу, чтобы это был наш общий сад. Мы посадили ростки в одно время. Почему у меня не пророс ни один бамбук? Я хотел бы, чтобы у меня тоже был прекрасный сад. О, не волнуйся, Хо-Хо. Давай мы тебе поможем. Мы тебе поможем. Ой!
Пока! Пока! Спасибо вам! Счастливо! До встречи! Счастливо. Спасибо, кротик. Теперь нужно просто ждать. Не переживай, скоро у тебя будет отличный сад, Хо-Хо. Да. Хо-Хо, я посмотрю на растения снизу. А? Какой камень? Вот так. Кротик, ты думаешь, это поможет? Я уверен, что поможет. Так значит, эти камни помогут мне сделать такой же красивый сад, как и у тебя? Давай, попробуй. Попробуй. Кротик, смотри, радуга! Радуга! Но все-таки сад без растений – это не сад. Хо-хо, сходи, проверь свой зад. Та-дам! Это волшебство! Они проросли! Кротик, как тебе удалось? Я понял, в чем причина. Сейчас покажу. Идем. Это корни моего бамбука. Ростки не росли, потому что корням не хватало места. Да, ты прав. Дело в том, что эти камни не давали бамбуку правильно расти. Но ты убрал камни, и теперь все замечательно. Спасибо! Дождь поможет бамбуку поскорее вырасти. Да, но все равно сад не идеален. Я посадил здесь только бамбук. Он зеленый, а сад должен быть всех цветов радуги. Моему саду не хватает красок. У меня есть идея. Хо-хо, закрой глаза. Это будет сюрприз. И где мой сюрприз? Вот он, Хо-Хо! Как ты узнал, что я голодный? Это ограда из сада? Да, я сломал ограждение.
дождь прекратился. Смотри, радуга. А? Теперь у нас большой радужный сад. Смотрите, у нас есть фонтан, радуга, ростки бамбука и много красивых цветов. Это самый лучший радужный сад. Наш общий сад. Озвучено по заказу CLS Media в 2017 году. Чудо откроем, будем встречать закат. За руку будем мы с тобой шагать. Вместе по лесу, вместе по полю, там, где мечты кружат.